И получаем секретную маску кролика. Сейчас подождите. Вот эту маску кролик. Мы должны получить, обязаны получить за Алан. Кто-то другой вам в жизни не поможет, понимаете? Сейчас, подождите, реклама. Реклама. Мне пришлось возвращаться. Ага, все. Так. Нужно убираться отсюда. Не понял. Нет, конечно, вам спасибо. Но где молоточек? Где молоток? Где молоток? Алло, здесь его нету. Эй, Алёша Попович, где молоток? Где молоток? А, вот он. Окей. Все, нашли молоток. Нет. Кто это там шумит? Блин. Нужно поскорее вернуться в клетку. Ага. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Уй. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Что-то здесь не так. Что-то он говорит, что здесь не так. Потому что ты не чувствуешь. Почувствуй, Ватсок. Ты это не чувствуешь. Почувствуй, Ватсок. Ты что-то не чувствуешь. Почувствуй. Короче, вот пароли. Звонок. Ага, все. Так. Ватсок, ты что-то не чувствуешь, почувствуй. Ватсок. Ага. Короче, ребят, мне лень просто... Я не смогу вырезать, потому что я не умею 7 минут ждать. Короче, ребят, сейчас я расскажу про Standoff 2. Если вы не смотрели мое прошлое видео, то тогда я вам могу дать, если вы, короче, моральная компенсация не 50-60 голды, а 80-90 голды. И это всем, кто подпишется на меня. Пишите в комментариях и подписывайтесь. Кто играет в Roblox, это в следующем видео, завтра. Ну или сегодня еще выйдет, ночью. Потому что я не буду спать. Ватсок, ты что-то не чувствуешь? Почувствуй. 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 Ватсок. А здесь я Так. А здесь хоть что-то будет? Алло.
пофиг. Давай, давай. Успею? Ага. Все, просто сидим, просто сидим. Закрыто? Угу. А? Так, Погоди-ка. погоди-ка. Ну, долго он не уходит. Что-то Здесь здесь не не так. так. Ну, вроде все на месте. Видимо, показалось. А, ну вроде все на месте. Это от мамки. А, я хотел здесь что-то посмотреть. Здесь нифига. Зачем нам гвоздодер? Зачем нам? А, ага. А что мне делать дальше? Стоп. А где ручка? Я без нее ничего не могу сделать. Пилка по металлу, я забыл, зачем она. А, точно, точно. Угу. Ну, короче, ребят. Я не знаю, что дальше делать. Потому что я не такой же профи по этой игре. Ладно, ребят, сейчас еще будем рекламу смотреть. Именно потому что я не знаю, что мне делать. Короче, ребята. Что я хотела сказать? Schoolboy Runaway я вот сегодня еще минут 40 назад. Не помню. Охренеть, я столько видео за минут 30 сделал. 3 видео за 30 минут. Еще 24 минуты я сегодня утром делал. Ах, ох, ах, ох, ох, ах, ох. Двигайся на маркер, окей. Окей. А. Что это за шум? Я нету здесь. Я здесь не живу. Не живу. Интересно, что он сейчас принесет? У него бархатные тяги.
Тяги! Тяги, тяги, тяги! My name is Тяги, ведь у меня ведь тяги. Тяги, тяги, тяги! У меня ведь тяги! Тяги, тяги, тяги! Тяги, у меня ведь тяги. Тяги, тяги, тяги. Тиги, тиги, тиги. Тики, тики, тики. Тики, тики, чаги. Чаги, чаги. Тяги, тяги, тяги. А что у тебя, братан? Братан, ты мне что-то дашь? Или ты будешь слезать, как... Нет, нет. Что это за шум? Давай, давай. Давай быстрее. Да я ему тоже говорю, давай, давай, дебил, быстрее. Живо открывай дверь. Пока. Показ. Ага! Где ты, черт возьми? Будь ты проклят! Освобождать ее? Или как думаете? Перезаходим. Скулбойрона. Короче, сейчас сразу же и в Скулбойрона залетим. Блять. Сука, а где он? А, вот он. Залетаем в Schoolboy, run away, schoolboy. Schoolboy, run away. Эй, эй. Ага, я думал, нет. Открытая аптечка. Можно, ты меня не тронешь. Сейчас фразу вам дам. Секретную. Очень сильно секретную. Она очень сильно секретная. Берем. Так. Суки, дай, суки. Суки, дай, суки. Просто. Нужно срочно, лишь бы не спалиться, лишь бы не спалиться. Куда? Куда пропал стиральный порошок? Не хотим.
И еще раз берем себе тряпку. Да ну алло. Алло. Шапопович. Ну что, если взять оригинальную тряпку? Вот эту берем. Не. А как ее можно призвать в ванную? Я не знаю, как ее можно еще раз призвать в ванную. Эй! А еще раз не знаю, как призвать. Мама, так. Подождите, ребят. Ух, негодяй, убежал все-таки. Куда делся? Она сюда залазит. А. Вот зараза. Не, успокойся, успокойся. Куда делся? Андрюшка! Блин, ну как ты? Фраза вообще просто. Давай, давай! Зачем решил бежать? И ничего не делай. Кстати, а как он включал лампы? Стоять! Вот зараза! Можно ты меня не... Ты меня не тронешь. Можно ты меня не... Стоп. А в чем эта тряпка? А как он меня увидел? А что если я буду у рыбака? Выход. А что если... Так, преследовать игрока? А ну стоять! Преследовать игрока. А, они вместе говорят, а ну стоять. Сейчас мы включим. Где они? Ах ты читер. Ах ты гад, ты как? Куда попал? Тебе вообще пофигу. Гад! Давай без щитов попробуй, там было. А.
Короче, ребят, всем пока, у меня башка болит.